Минус 23. За окном яркое зимнее солнце. Мне приходится зажмуривать один глаз, потому что очень ярко. Собственно говоря, я сегодня наконец попытаюсь разобраться, что же у меня там стучит такое в приоре. Потому что даже кто-то из вас, дорогие мои, уже писал, разобрался я со стуком или нет. Каких только пожеланий и рекомендаций не поступало. Всем, кстати, большое спасибо за активность, за сопереживание. В общем, попробовал я все, стука не обнаружил. Сейчас, то есть, когда выгоню машину из гаража, я иду в гараж. По всем местам, которые вы мне предложили, мы пройдемся, проведем анализ. И дальше будем делать выводы, что же мне делать. Сейчас где-то, наверное, 11:00 по самарскому времени, 10:00 по Москве. Суббота. В общем, выходные — это единственные дни, когда я добираюсь до своего автомобиля. Бывает, что иногда выгоняю я его и в будние дни. Но это бывает достаточно редко, только по особой какой-то надобности. В общем, иду в гараж и вообще еще попытаюсь завести, потому что машина недельку стояла. Ну и морозы стояли вперемешку со снегопадами. В общем, в гараж. Конечно, камера потряхивает, потому что нет у меня стабилизатора трехосевого, чтобы картинка была архикомфортной. Но вот пока иду до гаражей, а находятся они у меня там в частном секторе, проходишь мимо бань, которые затопили, и запах вот этих дров, который из труб идет, классный. Становится охота попариться снова. Вот, собственно говоря, почти что дошел до гаража. Ну, надо по гуглу, кстати, посмотреть, сколько у меня метров до гаража. Там есть такая чудесная функция, кстати. Вот, гараж, слава богу, не замело. Что-то, кстати, вот этот замочек, аллюр называется. Но, я так понимаю, он китайский, хотя все написано на русском. Но, короче, он что-то мне шпили-вели мозги делает в последнее время. Не знаю, по какой причине. Так. Неохота руки оголять даже. Блин, да что же опять я ключи-то от машины вытащил, а? Ёперный театр. Вот. То есть вот как-то он неправильно открывается. Так вот он не должен. Жопы помогли. И там внутри стоит замерзший от приора. Как вы видели, я спину схожу с ума. Китайское говно. Так, я забываю, друзья, что это канал не в точку. Мне нужно быть предельно корректным в своих выражениях. Так, ну, во-первых, она вся грязная. Чтобы не пачкать перчатки, видите, и туманки, и вообще остальное. Где-то я с неделю, с полторы, с тысячу, наверное, накатал по М5. Как видите, машина вся грязная. Вот это, ох ты, черт, смотри, отпадает. Блин, это надо все вытащить. Вот эти кусочки-то. Слушай, какая падла мне тут обоссала все, блять. Ой, простите меня. Нет. Ну, короче, видите, да, что грязь. Надо все хозяйство стирать. Я в ушанке
Ну давайте попробуем. Ну, снутря более-менее все комфортно, чисто. Что там обычно делают? Дальним моргают, чтобы расшевелить аккумулятор, разогнать, так сказать, его. Так, все крутилки, все отключено. Ключ на старт. Внимание. Накачал. И сейчас вы услышите стороны звук стартера. Ну, понятно, что аккумулятор трындец. Кстати, сцепление пока можно с полминуты не отпускать, чтобы карабаса было полегче. Оборотов сразу где-то 1500. Кстати, на улице минус 23. Хорошая разница с улицей. Здесь минус 16 показывает. Но аккумулятор вообще жопа. Поэтому вот за неделю простой вот так вот. Если еще чуть-чуть побольше покрутить, то и не заведешь. Был бы карбюратор, наверное, скорее всего, фиг бы вообще я его завел. Отпускает сцепление. Сразу чувствуется нагрузка. Ладно, сейчас, в общем, машина пускай протарабанится до скольки-то градусов. Кстати, я купил компьютер БК штат X1R, ну это или P, там, я не знаю, для приора, в общем. Вот для него готовая заглушечка. Свет, питание на него я буду брать вот с этой кнопочки обогрева. И плюс, я так понял, одна кнопочка, один проводочек подключается в 7-й контакт диагностического разъема OBD2. Но это все впереди, то есть там куча всяких полезных функций, в принципе, которые показывает бортовой компьютер. Но есть много чего не показывает БК. В частности, вот меня интересует напряжение, какое ему дает автомобиль. И вообще, в чем еще удобство этого бортового компьютера, там стоит порог напряжения. Если оно там ниже там 12 с чем-то или 12, в общем, ниже положенных 13, там 12,9, он начинает пищать. Или если бортовое напряжение выше положенных 13, там с чем-то, он начинает тоже сигнализировать. В частности, меня интересует плазменная сушка свечей, что значительно может облегчить пуск двигателя в холодную погоду или в сырую погоду, когда вы стоите. Ну, то есть это видно будет. А на самом деле, видите, приора завелась, сейчас протарабанится. И я покажу, на что я обратил внимание, когда искал стук где-то сзади, и что я сделал, и почему мне ничего не помогло. И до сих пор все стучит. А за бортом, как мы видим, все-таки минус 22. То есть на сегодня Google не врал. Я обычно: окей, Google, расскажи, какая погода. И там тетка что-то болтает, иногда не связанная, но сегодня что Яндекс погода, что сервис Google показал минус 23. Вот. Минус 2. Минус 22. Если бы минус 2, было бы кайфово. В общем, чувствуется мороз, машина вся такая потрескивает. Сзади по-прежнему все стучит. Собственно говоря, что я обещал вам сегодня разобраться с тем, что гремит, но не могу попутно не озвучивать о том, что я увидел и что вызвало у меня какие-то эмоции. Я понимаю, что постепенно я скатываюсь к бьюти-блогингу, потому что снимаю все, что вижу вокруг себя, как чукча, что вижу, что пою. Ну, кстати, чукчи, между прочим, и имеет непосредственное отношение к булгарской нации, поэтому это чукчи, чуваши, татары, это некие булгары, когда жили в Болгарии, потом там получили люлей от татаро-монгольского ига, сквозанули сюда. Мы осели на Волге, а те подались на севера и получились чукчи. Все одинаково узкоглазые. Суть не в этом. Так как у меня скоро ровно 10 тысяч пробега, как я купил машину, и получилось так, что ровно год будет 10 февраля 2017 года, как я владею этим автомобилем, предстоит большой отчет. Суть не в этом. Суть в том, что я заехал в магазин приглядеться, сколько стоит масло. Потому что масло ZXQ синтетика, которую 5W40,
который я покупал, там оно стоит почти что там 2400, что ли, по деньгам. 4-литровая канистра. Ну, не вижу смысла, так как движку предстоит ремонт, потому что помимо вот этого дизеления, от которого я хочу избавиться, нужно диагностировать голову, что там с маслосъемными колпачками, вообще что там с головой непонятно. Гидрокомпенсатор заодно посмотреть. Ну и заодно, если требуется, то заменить шатунно-поршневую группу на безвтыковую, такую же облегченную с короткой юбкой от СТК. Так вот, пока масло заливает, это все будет весной, летом, когда появятся деньги, которых у меня, собственно говоря, на данный момент и нету. Что я сейчас могу поменять? Свечи, масло, фильтр воздушный, фильтр салонный, ну то есть все, что положено менять. И масло хочу залить такое, чтобы совсем говно лить тоже не хочу, но хочу лить, чтобы и в соответствии цена-качестве, знаете, наткнулся на... Не то, что наткнулся, ребята с драйва посоветовали залить Газпром премиум. И почитал, действительно, и цена нормальная, и синтетика, и попробовать действительно это масло. Где его купить, пока не знаю. В наших магазинах его нет. У нас предлагают стандартный набор. Кстати, ZXQ тоже не было. Тем более. То есть это, наверное, как я попажу в ближайшее время в город. Где-то нужно будет его искать в магазинах или же купить на фирменной заправке Газпром, заодно попить кофе. Свечи. Свечи, наверное, поставлю те же самые NGK. 10 тысяч на них откатал. Они себя никак с плохой стороны не показали. А каких-то перебоев, отбоев от свечей или жалоб у меня не было. Поставлю те же самые, цена 500 рублей. В общем, как я определюсь, сколько стоит это масло Газпром на премиум синтетика 5В40. Там, кстати, между прочим, по поводу выбора масла еще ведь и та заморочка. Нужно подбирать, чтобы оно было по старому стандарту, который был утвержден к маслам в 2010 году. Есть следующий стандарт, который утвержден в 2011 году. Об этом говорят буквы в маркировке масла. Если подобрать масло, изготовленное по стандартам, утвержденным в 2011 году, то можно попасть, потому что все машины, выпущенные ранее, рассчитаны по другое масло. Масло, которое стандарт 2011 года, оно под Евро 4, то есть оно под экологию, оно под, как говорится, все рассчитано на то, чтобы был минимальный вред окружающей среде. Но там, в общем, о долговечной и стабильной и надежной работе двигателя речи никак нет. Главное дело, чтобы выбросов не было. А то, что как у тебя движок накроется, это всем насрать. Поэтому вот к выбору масла, когда вы покупаете, если у вас тем более автомобиль не новый, да и на новый автомобиль покупайте масла по стандартам, утвержденным в 2004 году. Позже, я когда буду покупать масло, я вам об этом расскажу, на что нужно обратить внимание. Сам я это прочитал и у ребят из драйва, и, соответственно, этой информацией с вами поделюсь. Я об этом не знал. Я, допустим, масло, надо взять. Понимаете, вот нынешние производители, что двигатели, что масло, что все делаются под новые нормы, там Евро 4 или Евро 5 какие там существуют. А на двигатели и на сами машины пофиг, потому что ты купишь новую. На это нужно будет обратить внимание. Ладно, это, ребята, отдельно будет видео о том, как, что я приобрел, по каким бабкам это все стало. А на данный момент, когда я стоял возле автомагазина, наблюдал такую интересную картину. Не стал специально снимать автомобиль, чтобы не троллить пользователей. Они были в этом автомагазине, судя по всему, они были с деревни. Ну, как с деревни? Ну, с нашего района, но не там, где я живу, а прям вот с деревни. Деревенские люди. Приора универсал, в круг тонированная, с большой наклейкой сзади наглухо. Вот, а магазин находится прямо практически, не прям практически, напротив прокуратуры, напротив полиции, напротив отдела ГИБДД нашего районного. И то есть как-то это смешно выглядит. Был совсем недавно по долгу своей профессии на совещании, где там собирались все, и полиция держала отчет о проведенной работе, сколько они чего там выявили. Хреново выявляете, товарищи мои, если напротив вашего отдела стоят наглухо тонированные машины, и они продолжают ездить, нарушая правила дорожного движения. Не от того, что я вот такой зноб и стучу. Ну, понимаете, правила пишут для всех.
Абсолютно для всех. Для богатого, для бедного, для нищеброда, там, для супер какого-то папика, там, да хоть для чиновников. Правила одни, должны всех соблюдаться одинаково. Никакой разницы не должно быть. Поэтому, если же вы предъявляете требования, в первую очередь предъявляйте их к самим себе и ко всем остальным гражданам, а потом требуйте. А это просто бардак какой-то. Прорвало. Ребят, ну в общем, все, масло не нашел. Масло буду, походу, выбирать в городе, поэтому сейчас я еще сделаю кое-какие домашние дела. Мы пробежимся по априори, по причинам стука, и потом, наверное, поедем на мойку мыться. И объясню почему. Слышите, как стучит сзади? Ну, стучи! Вот он, этот бляха-муха. Ну, в принципе, мороз так чувствуется, что все дребезжит. Но вот этот вот звук, он никуда не делся. И как-то его надо лечить. Да. Итак, продолжаем. Сейчас тот момент, когда мы в темпе вальса пробежимся по тем моментам, которые вы советовали посмотреть, чтобы выявить стук, который у меня инородного происхождения сзади. В чем же причина? Итак, первое, на что я грешил сам, это пятая дверь. Или, по-другому говоря, дверь багажника. Или крышка багажника. Пойдемте посмотрим. Как вы видите, кругом сегодня такая красотень. Бегают собаки охотничьи. Итак, багажник. Багажник, ребята, не гремит. Он отрегулирован абсолютно нормально. Под вот эти ограничители, которые резиновые, да, такие пластмассовые резиновые, что сверху, что снизу, у меня положена вибра. То есть, чтобы ничего не вибрировало. Отрегулирован замок, отрегулированы вот эти пяточки, которые можно откручивать, выкручивать. Тем самым, если вы выкрутите больше, то у вас, соответственно, получается прижимная сила меньше, и у вас будет что-то дребезжать. Если вы вкручиваете до конца, то у вас закрывается более плотно, и тем самым соприкосновение вот этих частей, верхний и нижний, происходит контакт больше, из-за этого может дребезжать. Здесь важно найти золотую середину. Полка, ребята, у меня так громыхать не может, потому что она у меня из фанеры. Сзади тоже абсолютно ничего лишнего нет. Сабвуфер, набор ключей, аптечка, набор автомобилиста. По бокам здесь у меня какая-то старая магнитола. А, это еще мне от племянника осталось. Но она тоже не гремит, дело не в ней. Здесь у меня тоже провиант. Дело не в багажнике. Не в багажнике, абсолютно. Далее. Я обнаружил, что у меня сломаны вот эти фиксаторы спинки. Вот видите, он торчит. Он сломан. Цена такому фиксатору 150 рублей. Поменять его вообще не проблема. То есть вот эта часть сиденья, вот эта, должна фиксироваться вот здесь, вот на этом держателе. Она не фиксируется. Да, возможно, она должна греметь. Но я сажал сюда человека. Прямо так сажал сюда человека. Он ехал, дребезг продолжался. Дело, значит, не в той, не в этой спинке. А фиксаторы у меня сломаны с обеих сторон. Далее, ну все, собственно говоря, сзади здесь больше смотреть не на что. Единственное, что вы мне сказали, обратить внимание на то, может быть, вероятно, открутились амортизаторы. То есть вот там через щаску, через бублики резиновые, которым крепится к кузову, там все прикручено, там ничего не откручено. Тоже не в этом причина. Следующий шаг, это я поехал на подъемник. На подъемник мы подняли, увидели, что снизу там просто льда тьма. А как это лед набирается? То есть, когда, допустим, -1, -2 или нулевая, а может быть и +1, когда машина, казалось бы, внешне вся полностью оттаивает, но в то же время оттаивает и снег, превращается в такую кашицу, и все это налипает снизу.
Потом бабахает мороз, минус 23, минус 25. Все это яро примерзает. То есть у меня сзади прям стойки, пружины. Все заморожено. Балка вся приморожена. Все сальные блоки, все заморожено. Мы подняли, вроде поковыряли. Никаких стуков нет. Но пока машина не отморозится, этого не поймешь. То есть... Ох ты! С ошейником какая-то собака породистая. Бегает или потерялась бедолага, или ищет кого. Нет, скорее всего, просто бегает, а может бешеная. Или просто радуется. Ну ладно, будем надеяться, что просто радуется, потому что откуда-то оттуда сдача прибежала. Так вот, значит, следующим моим шагом будет это поехать на мойку, помыть машину. Помимо того, что она как чушка грязная, это раз. Во-вторых, попросить, чтобы мне помыли все, по мере возможности залезли керхером вниз. То есть полностью подвеску, пружины, амортизаторы, балку. Ну, заодно все спереди вымыли, шорох навели. И на сутки поставить теплый гараж, чтобы машина реально отогрелась. И вот если после этого стук продолжится, нужно тут же ехать на 100, поднять опять и уже выявить, посмотреть, что же будет. А пока стук продолжается, ребята, спасибо, что все поддержали, откликнулись, что подсказали, в чем вероятно возможна причина. Пока причина не выявлена. То есть все, что вы указывали, все у меня в порядке. Поэтому, в общем, сейчас еду на мойку, помоемся и там дальше продолжим вещание. На мойке. В общем, сейчас будем мыться. О, понеслась. Кстати, у нас две мойки, но это одна из таких известных, что ли сказать. Ну, здесь, в общем, многие моются. Хотя не скажу, что из особо каких-то дешевых, но, по крайней мере, за качество люди отвечают. Я здесь уже моюсь тоже не впервые. Два бокса помывочных, плюс шиномонтажка. В общем, машину загнал. Моем снаружи, снизу, с пенкой, как положено. Ну и потом посмотрим, сколько это в рублях получилось. По времени сколько, я не знаю. Сейчас посмотрим. Минут 20-30, наверное. Посидим. Кошаки. Люблю кошаков. Не бойся, что ты боишься? О. Черный не боится, а ты что боишься? Дай поглажу. Дядька добрый. Дядька кошка любит. Да не трогай я твою подругу, не трогаю. Защищает. Вот так мужики должны защищать своих женщин. Вон. Приора. Можно сесть, ожидать и смотреть на свою машинку. 13:27 по Самаре. В общем, машина начала мыться. Посмотрим, поскольку выйдем и в какую копеечку это обойдется. Удобно, что можешь сидеть и наблюдать, что делают с твоей машиной. Надо еще сказать, чтобы замки мне просушил. Хотя, в принципе, все равно сейчас теплый гараж поставлю. «20 минут прошло. Машину уже пенкой помыли.
сполоснули. Хорошо так мне снизу все парнишка помыл, пронаблюдал я. Ну сейчас как свистнут, расплатимся и поедем ставить в теплый гараж. О, машиночку протирают. Представляем вашему вниманию универсальную телевизионную антенну «Ключ бесплатного». Борщ еще моется. Вот он беленький. 13:50. 20. Получается сколько? 25 минут. Благо есть смартфон и хороший 4G от Мегафона. Пошел я серфить интернет, писать комментарии и ответы. Вот я выехал, жиру с пару жеру. Какая-то уже другая Приорсан заехала туда. А мы давайте, товарищи, устроим фотосет. Во-первых, уже будет интересно проверить, будет ли стук. Пойду пофоткаю машину. Машина помытая, чистая, красивая, но, по-моему, стук по-прежнему остался. Минус 18 сейчас на улице. В общем, моя задача, понимаю, что мойщик все равно максимально не сможет достать своим пистолетом, чтобы все помыть. Ну не знаю, сейчас по кочкам. Блин, вроде нет. Или есть? Блин, ну как будто бы меньше стал. А, есть, присутствует. О, ну-ка, вот сейчас кочки будут. Есть, родной звук никуда не делся. Ладно, в общем, машина сейчас в теплый гараж. Вот, кстати, как себя ведет по кочкам держатель. Давайте. Ну, нормально себя ведет. Ничего не трясется. Отлично. Во. Ребята, вот такая сегодня у нас бьюти приора получилась, да? Помыл. Сейчас еще заскочу в магазин и, собственно говоря, в теплый гаражик на сутки. Мало того, что сегодня банный день у приоры, сегодня она еще будет стоять в теплом гараже. А потом посмотрим, сохранится ли стук. Или если сохранится, то поедем на стоп, подвесим и будем искать дальше. Вопрос, куда ставить машину в теплый гараж, решен. Это хорошо, будем в теплом гараже сутки стоять. То есть, если сейчас вот половина третьего дня, завтра я с утра ее заберу часов в 9. Это получается буквально 12,6, это 18 часов. 18 часов, ну не сутки, но пойдет, в принципе, в таком хорошем теплом гараже, чтобы машина отстоялась. Я забыл сказать, что мойка у меня заняла где-то порядка 45 минут, довольно-таки быстро. Стоила она 240 рублей. Это наружка плюс низ вот это, но, то есть коврики мне мыть ни к чему. Здесь у меня и так все чисто, тем более сейчас. Я и так, в принципе, сам все мою, чисто у меня. Наружка помыта, звук, слышите, остался. Значит, будем мы сейчас оттаивать. Если после оттаивания звук не пройдет, стук вот этот не пройдет, то, естественно, на 100 и дальше решать вопрос. Кстати, вот он, вибрация хорошая, почки хорошие. Смартфон вроде как будто бы потряхивает, но он никуда не сползает, сидит нормально, плотно. Потому что вибрации, в принципе, вот от самой панели идут, и даже вот радар-детектор тот вибрирует, сидит.
чувствуется, так с натугой убирается. Так, ребята, мне нужно за дорожной обстановкой следить и с вами успеть поболтать. Если камеры показывают куда-то не туда, то извините меня, дорогие мои. Вот, в принципе, такие неплохие дороги у нас, но тут вот и следы от гусеничного трактора иногда ездят, и вот колея, в общем. А вот эта штука нормально следит все равно. Мне нравится. Кому как, а мне нормально. В общем, ребята, все, еду в гараж, оставляю на 18 часов машину. На этом, наверное, сегодняшняя серия закончится. Следующая серия будет такова. Если помогло, то мы завершим. Если не помогло, то, соответственно, продолжим визитом на 100 и дальнейшим разбирательством. Ну, в общем, время покажет, что да как да чё. Ладно, в общем, подъезжаю, сейчас буду ставить. Что-то я не понял, куда я вообще перчатки свои дел. В общем, ребята, все, машину оставил в теплом гараже. В таком довольно-таки неплохом. В общем, там прям реально тепло, там даже жарко, там в свитерах, в рубашках люди сидят. Гараж-комната, так сказать. Ладно, все, ребята, подпись, лайк, репост. И еще не забудьте подписаться на канал. Второй, в точку. Тоже интересно. Там пока видео еще мало. Но каждый день я туда что-то загружаю. Там даже уже где-то 60 центов я заработал. Так что, ребята, всем спасибо, кто подписался. Кто не подписался, подписывайтесь. Все, давайте, всем пока.